Последним назову шаг, который сбережет тебе нервы и деньги, досмотри обязательно. Определи верхнюю планку бюджета, в который хочешь вписаться. Если хочешь дизайнера, выбери его. А если нет, то сделай планировку. Определи, где будут расположены стены и где будет мебель. Исходя из расстановки мебели, нарисуй расположение розеток, выключателей, сантехники и электрики. Так, чтобы тебе было удобно ими пользоваться. Подбери отделочные материалы, мебель и зови рабочих. Но сначала узнай об ошибках, напиши в директ слово «ошибки», и я вышлю тебе бесплатное пособие.